Так, в этот раз у нас в обзоре системный блок. Ему необходимо провести ТО, то есть техобслуживание, почистить его. Причина, почему клиент решил его принести, он перегревается, да? И отключается. Просто тупо не работает. Клиент говорит, не знаю, что с ним случилось. Все было хорошо, системник почти новый, муха не сидела, сколько ему? 10-12 лет, да? Вот. Ну, короче, 2008, 10 лет. То есть, вот. Значит, что мы приготовили для того, чтобы заняться техобслуживанием системника? Это набор отверток, это что такое? Это скальпеля, термопасты, компрессор хороший, качественный и пылесос, мощный строительный пылесос Керхер. Ну, приступим. Так. Нервных попрошу удалиться из зала, детей, беременных женщин. Что это такое вообще? То есть смотрите, вот что бывает, когда 10 лет или сколько-то там клиент совершенно не открывает крышку ноутбука. Это какой-то ужас. Системного блока. Да, системного блока, не ноутбука. Это ужас и кошмар. Так. Все, можешь начинать, да, я буду постепенно. А он не сильно, да? Нормально? Нормально. Просто стекло слишком большое. Ничего себе. Кажется со стороны. А он мало шумит, поэтому, да? Так? Ну да. Ну, в общем, что происходит, что мы видим? Мастер берет строительный пылесос, вычищает всю пыль, которую можно вычистить. Строительный пылесос очень мощный. Шумит он слабо, потому что это профессиональная техника для стройки. Немецкий пылесос Керхер, но тянет прям нормально. Я вот сейчас поднес руку, палец прям капец, очень мощный струя. И мастер аккуратненько, не прикасаясь к платам, не используя никакие тряпки, там, ни кисти, ничего, аккуратненько проходит по основным узлам системного блока. Вообще пыль, помимо того, что создает проблемы с передачей воздуха, движением воздуха внутри системного блока, помимо этого она еще является хорошим проводником. То есть покрывая тонким ровным слоем печатную плату, пыль создает ненужные связи, ненужные проводники, да, то есть, замыкания, что также в данном случае вроде как не привело, может быть, а может быть и приведет к поломке материнской платы или видеокарты в целом. Не надо. Вот так очень хорошо видно, как пыль отвлекает, просто какой-то ураган пыли. Если у вас есть знакомый с компрессором, можете воспользоваться. Если нет, лучше приходите к нам. Сколько у нас? 1000 рублей, да, стоит? За 1000 рублей всего мастер почистит вам системник.
компрессор перестал работать, уж отдохнуть. Значит, смотрите, что делает мастер. Он снимает видеокарту, которая также имеет свой собственный вентилятор, кулер, и сейчас будет работать с ним. Пока мастер там занимается, я расскажу несколько слов о термопасте, которую мы используем. То есть, раньше мы пользовались всенародно известной любимой пастой КПТ-8. На рынке существует великое множество модификаций и способов упаковки, видов, марок. По-прежнему она остается КПТ-8. Однако с некоторых пор мы стали использовать другую совершенно кремний-органическую пасту. Это GD900. В интернете полно различных обзоров на сравнительных вот этой термопасты. Многие знают, используют. Какое между ними различие? Теплопроводность, например, вот этой пасты где-то 0,6, да. А теплопроводность у этой пасты где-то 4,6. Нет. У этой 0,9. 0,9, да? А у этой 4,6. 4,6, да, все правильно. У этой 0,9, грубо говоря, 1, а у этой 4,6, то есть, грубо говоря, 4. То есть теплопроводность вот этой пасты в 4 раза выше, чем вот этой. Поэтому мы с некоторых пор перешли на GD900. КПТ-8 лучше использовать не в системниках или ноутбуках, а где-то в таких производстве, там где нужно поставить радиатор на какой-нибудь трансформатор, вот такое вот что-то грубое и не требующее хорошей теплопередачи. А в случае в нашем лучше, конечно, использовать GD900. Консистенция у GD900 такая мягкая, сметанообразная, наносится она легко, тонким ровным слоем, специальной лопаточкой, вот, которая у нас есть, сейчас мастер покажет. А в случае с КПТ-8, я думаю, поддержат меня те, кто хотя бы раз ей пользовался. Она наносится, она такую больше творожистую массу, консистенцию имеет, да, то есть она комкуется легко. Ее тяжело крайне нанести тонким слоем, она липнет, как-то размазывается неправильно. В общем, с ней проблемы. В результате, когда мы наносим КПТ-8, слой получается более неравномерный, более толстый и уже больше служит не тому, чтобы проводить тепло от процессора к радиатору, а даже частично его задерживает. Этот тоненький ровный слой равномерный, хорошо работает. Поэтому, если будете использовать, например, услугу техобслуживания в нашем сервисном центре, в Омега-сервисе, то делайте это смело. Платите вы всего 1000 рублей. Помимо того, что мастер профессионально очищает внутренности вашего компьютера, давайте еще раз посмотрим. Да? Видите, как все блестит. Здесь раньше были заросли пыли, как в джунглях. Вообще ужас, кошмар был. Сейчас все чистенько, потому что мастер никак, ни пальцами, ни тряпкой, ни чем-либо другим, какими кисточками не касался. Делать это ни в коем случае нельзя. Почему? Потому что на теле человека постоянно находится определенный заряд статического электричества. Тряпка и кисточка, они способствуют еще большему скапливанию этого заряда. Этим зарядом вы легко можете убить какой-нибудь микроконтроллер на плате. Поэтому используется так называемая бесконтактная очистка. По аналогии с бесконтактной мойкой на автомобиле, на автомойке. То есть мастер берет компрессор, одна трубка, вы видели, он поводит сюда. Рядом стоит пылесос мощный. Компрессор выдувает, пылесос собирает образовавшуюся пыль. В принципе, все блестит, все сверкает. Это хорошо. Сейчас мастер очищает процессор видеокарты от грязи, от следов прошлой термопасты. Или это что это было? Да, это термопаста. Да? Высохла. Высохла, то есть настолько давно, что она уже совершенно не работает. Видеокарта, конечно, старая, не сильно мощная, то есть, можно сказать, по нынешним меркам вообще слабая очень. Но тем не менее, ей тоже нужно хорошее эффективное охлаждение. Поэтому совет, используйте, конечно, в первую очередь хорошие термопасты, если вы хотите сохранить ресурс вашего электронного друга и помощника. Все. Будете заниматься самостоятельной заменой термопасты или чисткой компьютера, системного блока или ноутбука, то старайтесь, конечно, заземлиться, то есть подойти, приложить руку к батарее отопления,
чтобы снять с себя хотя бы часть статического электричества. Вот. И мастер уже закончил зачистку. И вот сейчас мы увидим свойства, физические свойства термопасты. Вот видите, она тонкая, такая паста. Там мастер шаманит, произносит специальные компьютерные заклинания. Да? Вот видите, совсем чуть-чуть наносится по всей поверхности. Нет, во-первых, никакого перерасхода, то есть паста крайне экономична. Да, она дороже. То есть вот у нас, например, в центре КПТ-8 стоит 180 рублей, а GD900 750, ну где-то в 4 раза дороже. Но хватит ее очень и очень надолго. Вот. Ну и самое главное, конечно, что она сбережет ваши электронные компоненты. Ну и все, а дальше все просто. Следующим шагом будет у нас, пока мастер собирает видеокарту, посмотрим на материнскую плату. Сейчас мастер будет снимать кулер с процессора. Вот, и делать точно такую же операцию. То есть снимать старую термопасту и наносить новую GD900. Вот, и после этого компьютер будет работать практически как новый. Быстро, четко. Компьютер старый, и об этом говорит специальная планка. Раньше это часто применялось, которая дополнительно фиксирует платы на материнской плате. Ну, то же самое, о чем мы говорили. Да, паста, вернее, совершенно высохла, совершенно твердая, никакая. Точно так же ее надо удалять, вытирать. Конечно, она высохла и уже не выполняет своих теплопередающих свойств. Еще, может, тряпку использовать. Ты сюда наносишь, не на процессор? Да. Почему? Ну, тут специально сделано под термопасту, чтобы не размазывалось, чтобы лишнее осталось у нас на системе охлаждения, а не по всему процессору. Ага, вот смотрите, какое хорошее, важное замечание. То есть многие наносят термопасту непосредственно на сам процессор, вот, но производитель считает, что когда конструирует, например, тот же кулер, что главное тепловыделение происходит вот в пятне, где находится сам радиатор, поэтому именно его нужно и покрывать. Дальше идут уже радиаторные решетки. Все, мы наносим. И лишней термопасты у нас получается по углам нету. Вот, потому что если бы мы ее туда нанесли, она бы наоборот бы задерживала бы выделяющееся тепло
и ухудшало бы тепловыделение. Все? Все, на этом все. Техобслуживание закончено. Приходите в наш Amiga сервисный центр Amiga Сервис. Будем рады вас видеть. Используем только новые комплектующие. Гарантия на этот ремонт и на все последующие, и на все виды ремонта у нас 1 месяц. Спасибо большое за внимание. Всего доброго.